скрипят колени при ходьбе. Ломит поясницу, когда вы просто встаете с кресла. Каждый шаг отдается тупой, ноющей болью в тазобедренном суставе, будто в него вкручивают ржавый винт. Хватит это терпеть. Я знаю, о чем говорю. Вы смотрите на мир из окна, боясь лишний раз спуститься по лестнице. Вы смотрите, как ваши внуки бегают во дворе, а сами боитесь даже присесть, чтобы завязать шнурки, потому что знаете, разогнуться потом будет настоящей пыткой. Я знаю, каково это. Вы перепробовали все эти блестящие тюбики из аптеки, тех, что в рекламе обещают мгновенное чудо, свободу движения, радость жизни. И что в итоге? Облегчение на час, может, на 2. А потом боль возвращается, и кажется, она стала еще злее, еще наглее. Вы глотаете обезболивающие таблетки, чувствуя, как они бьют по вашему желудку, по вашей печени, но продолжаете их пить, потому что другой альтернативы, кажется, нет. Врачи разводят руками. Они заглядывают в ваши снимки, качают головой и говорят эту страшную, примирительную фразу: «А что вы хотели? Это возраст. Нужно смириться». Но я, Дмитрий, сегодня говорю вам, это неправда. Это наглая ложь, выгодная тем, кто продает вам временное облегчение за ваши же деньги. Смириться значит сдаться. Смириться значит позволить боли управлять вашей жизнью, диктовать, что вам можно делать, а что нельзя. Но есть другой путь. Путь, о котором вам никогда не расскажут в поликлинике. Сегодня я поделюсь с вами рецептом, который мне достался от старого военного врача. Он прошел 2 войны и ставил на ноги солдат, когда под рукой не было никаких новомодных лекарств. Этот рецепт он хранил в своей старой, потрепанной тетради и считал его ценнее любых наград. Это старинный, почти забытый немецкий состав для натирания. И я скажу вам честно, он не просто маскирует боль, как это делают аптечные гели. Он проникает вглубь и реально оживляет сустав, заставляя его работать. Это средство, которое ставит на ноги всего за 3 дня. Да, вы не ослышались. 3 дня. И тут же возникает вопрос. Дмитрий, если этот рецепт такой чудодейственный, почему о нем не кричат на каждом углу? Почему его не продают в каждой аптеке? А я вам отвечу. Ответ простой и циничный. Потому что его компоненты стоят копейки. Буквальные копейки. На этом не заработаешь миллионы. Фармацевтическим гигантам невыгодно, чтобы вы вылечились раз и навсегда. Им выгодно, чтобы вы приходили снова и снова, покупая очередной красивый тюбик с пустыми обещаниями. А эффект от этого народного средства, я вам гарантирую, мощнее и долговечнее многих дорогих гелей, которые просто холодят или греют кожу. Поэтому я прошу вас, отложите все дела. Возьмите ручку, листок, а лучше выжигайте в памяти каждое мое слово. Потому что это знание – ваше оружие против боли и беспомощности. Итак, приступим. Нам понадобится 3 простейших компонента, которые есть в любой аптеке, а один из них, скорее всего, стоит у вас на кухне. Записывайте внимательно. Первый ингредиент – это камфорный спирт. Не камфора в кристаллах, не масло, а именно готовый спиртовой раствор. Он продается в любой аптеке в темных стеклянных пузырьках и стоит дешевле чашки кофе. Нам понадобится ровно 50 мл. Камфора – это уникальное вещество. Она веками использовалась для снятия воспалений и боли. Она обладает удивительной способностью проникать глубоко в ткани и действовать непосредственно на очаг проблемы, успокаивая воспаленные нервные окончания. Второй компонент – это сухой горчичный порошок. Да-да, та самая обычная горчица, из которой делают острую приправу. Только нам нужен именно порошок. Он тоже стоит сущие копейки. Нам понадобится 50 грамм. Не удивляйтесь. Горчица – это не просто приправа. Это мощнейшее природное средство для стимуляции кровообращения. Когда мы наносим ее на кожу, она вызывает мощный, но контролируемый прилив крови к больному месту.
А что такое кровь? Кровь – это жизнь. Это кислород, это питательные вещества, это наши внутренние ремонтные бригады, которые устремляются к суставу, чтобы начать процесс восстановления. Там, где застой, там боль и разрушение. Где хорошая циркуляция, там здоровье и регенерация. И, наконец, третий ингредиент. Это обычный медицинский спирт крепостью 70%. Его тоже нужно 50 мл. Если вдруг у вас нет именно медицинского спирта, его можно заменить качественной, хорошей водкой, но эффект будет немного слабее. Спирт в нашем рецепте выполняет две важнейшие функции. Во-первых, он является идеальным растворителем для наших компонентов. А во-вторых, и это главное, он работает как транспортное средство. Он открывает поры кожи и протаскивает за собой молекулы камфоры и активные вещества горчицы в самые глубокие слои, туда, куда обычный крем никогда не доберется, к самой суставной сумке. Итак, у нас 3 бойца против боли: камфорный спирт, горчичный порошок и медицинский спирт. Все по 50. Запомнить проще простого. А теперь сам процесс приготовления. Он займет у вас не более 5 минут. Возьмите чистую, сухую стеклянную баночку, грамм на 200, обязательно с плотно закручивающейся крышкой. Это важно, потому что спирты будут испаряться. Не используйте пластик, только стекло. Это ваша алхимическая лаборатория. Отнеситесь к процессу с уважением. Первым делом высыпаем в эту банку наши 50 граммов горчичного порошка. Посмотрите, это золотистая пыль, в которой скрыта огромная природная сила. Теперь тонкой струйкой вливаем туда 50 мл камфорного спирта. Вы сразу почувствуете этот характерный, резкий, но целебный запах. Запах, который у многих ассоциируется с детством, с бабушкиными компрессами. И это не просто так. Наши предки были не глупы, они знали силу природы. Как только вы влили камфорный спирт, возьмите чистую деревянную палочку или ложку и начните размешивать. Не торопитесь. Ваша задача – добиться консистенции густой сметаны, такой однородной кашицы, чтобы не было ни одного сухого комочка. Размешали? Отлично. Теперь наступает черед нашего транспорта. Вливаем в банку 50 мл медицинского спирта. Он сделает нашу смесь немного жиже, и это именно то, что нам нужно. Он свяжет все компоненты воедино и подготовит их к глубокому проникновению в ткани. После того, как все 3 ингредиента оказались в банке, плотно, до упора, закрутите крышку. А теперь самый важный ритуал. Возьмите банку в руки и хорошенько ее взболтайте. Не просто перемешайте, а именно взболтайте, с энергией, с мыслью о том, что вы создаете лекарство, которое принесет вам облегчение. Взбалтывайте секунд 30. И на этом практически все. Теперь наше зелье должно настояться, созреть, набраться силы. Уберите банку в темное, прохладное место. Не в холодильник, а, например, в кухонный шкафчик, подальше от солнечных лучей, и оставьте ее там на 3 дня. Но не забывайте про нее. 1, а лучше 2 раза в день подходите к ней, берите в руки и снова взбалтывайте. Это нужно, чтобы компоненты не расслаивались и постоянно взаимодействовали друг с другом, создавая тот самый, нужный нам, мощный эликсир. Вы спросите, а что за магия происходит в этой банке в течение этих 3 дней? Никакой магии. Чистая биохимия. Горчица медленно отдает свои жгучие эфирные масла в спиртовую основу. Камфора полностью растворяется, насыщая каждый миллилитр жидкости своими противовоспалительными свойствами. Спирт выступает катализатором, он вытягивает из порошка все самое ценное и консервирует это, не давая силе улетучиться. За 3 дня у вас получится однородная, сильнодействующая настойка, растирка, готовая к бою с вашей болью. И вот 3 дня прошли. Ваше лекарство готово. Но прежде чем мы перейдем к применению, я хочу, чтобы вы поняли одну вещь. Это не просто мазь.
Это запуск процесса. Запуск кровообращения. Представьте свой больной сустав. Из-за боли и воспаления он спазмирован. Сосуды сжаты, кровь едва поступает. Он как будто находится в блокаде. Он голодает, не получает питания, и хрящевая ткань продолжает разрушаться. Аптечные мази, в лучшем случае, временно обманывают нервные рецепторы. Они говорят вашему мозгу: тут не болит. Но проблема-то остается. Наша же растирка действует иначе. Она как таран, который пробивает эту блокаду. Горчица заставляет сосуды расшириться, кровь мощным потоком устремляется к суставу, принося с собой кислород и строительные материалы. Камфора в это время снимает воспаление, уменьшая отек, который вызывает большую часть боли. А спирт обеспечивает доставку прямо в цель. Мы не обманываем организм. Мы заставляем его самого себя лечить. И в этом колоссальная разница. Теперь самое главное. Как правильно применять это средство, чтобы получить максимальный, обещанный эффект? Слушайте очень внимательно. Здесь важна каждая деталь. Процедуру нужно делать 1 раз в день, строго перед сном. Почему перед сном? Потому что ночью наш организм переключается в режим восстановления. Ему никто не мешает, и он может направить все силы на ремонт. Итак, вечер. Вы готовитесь ко сну. Возьмите вашу баночку и еще раз хорошенько ее взболтайте. Откройте крышку. Налейте небольшое количество настойки в ладонь. Буквально 1-2 чайные ложки. И теперь, внимание! Легкими, нежными, массирующими движениями нанесите состав на область больного сустава. Если это колено, наносите вокруг него со всех сторон. Если поясница, по всей больной области. Если тазобедренный сустав, наносите на область ягодицы и сбоку бедра. Я подчеркиваю, не втирайтесь силой. Не нужно пытаться вбить мазь в кожу. Ваша задача – просто равномерно распределить ее по поверхности. Кожа сама все впитает. Вы почувствуете легкое, а затем все более интенсивное, приятное тепло. Это начала работать горчица. Сразу после нанесения нужно создать парниковый эффект. Укутайте сустав чем-то натуральным и теплым. Идеально подойдет старый шерстяной платок, шарф или просто кусок шерстяной ткани. Не используйте синтетику. Она не дышит. Нам нужно сохранить тепло, но позволить коже дышать. Укутали, а теперь ложитесь в постель. Вы будете чувствовать, как глубокое, проникающее тепло разливается по больному месту, расслабляя мышцы и унимая боль. Это невероятно приятное ощущение. Так и засыпайте. Утром, когда проснетесь, просто смойте остатки растирки обычной теплой водой. Что вы почувствуете уже после первой ночи? Вы почувствуете утреннюю скованность, которая обычно вас мучает, стала значительно меньше. Встать с кровати будет легче. Но главное, делать это нужно курсом. 3 вечера подряд. Без перерывов. Именно за 3 дня запускается устойчивый механизм улучшения кровообращения. После 3 дней сделайте перерыв на неделю и посмотрите на свое состояние. Я вас уверяю, вы поразитесь результату. Боль, которая мучила вас годами, отступит или станет значительно, в разы слабее. Но, друзья мои, при всей чудодейственности этого рецепта, я как врач обязан вас предупредить. Есть 2 очень важных момента, которые вы должны соблюдать неукоснительно. Это ваша безопасность. Первое и самое главное – тест на аллергию. Наша кожа у всех разная. Прежде чем наносить состав на большую область, проведите тест. Вечером, за пару часов до основной процедуры, нанесите 1 каплю растирки на нежную кожу запястья или на внутренний сгиб локтя. И подождите 15-20 минут. Если вы увидите сильное покраснение, волдыри, почувствуете нестерпимый зуд или жжение, значит, у вас индивидуальная непереносимость